Всем здорово! Сегодня мы полетаем в игрульке. Да, полетаем. Не знаю, какой самолет выбрать. Мы летать с вами будем в обычном режиме. Ой, не то нажал. Я, короче, хочу вам показать один самолетик. Он прям мега крутой. Ну, просто для того, чтобы вам показать самолетик, я уберу шасси. Нажму на свободный полет. Это просто такая песня, ребят, вы не представляете. Не то. Приз лотереи, не то. У меня есть, короче, один самолет. Не этот. Он просто мега крутой. Нет, тоже не этот. И не этот. Где-то самолетик. Ни хрена себе истребитель. А, вот он. Вот он, ребята. Это такая пушка, я вам гарантирую. Просто смотрите. Мы вот так вот будем просто кататься по океану. Нормально. А я катерок, ёптать. Ага, чё, поверил, что я катерок? Не-не-не, ни хрена. Я самолет. История про то, как катер стал совершеннолетним и стал самолетом. Ё-моё, летим на вот этот вот воздушный шар. Иди сюда, гнида. Первая часть ролика, она оборвалась очень резко, потому что я случайно нажал. Извините. Да, пожалуйста. Ой, уже не тот звук. Не с того отверстия пошел, извините. Собираем. Поехали. Я хочу в то море, видите? За вентиляторами море, короче. Просто шик и блеск. Шик, блеск, эстель. Просто эстель манифест. Это так прикольно, несмотря на то, что я, ну, типа, считайте, взрослый, я подросток. Ё-моё, это просто... Такой плюс вайб. Я хочу, наверное, захочу, наверное, после этой игры стать пилотом в реальной жизни. Эта игра скачана сколько уже? Ну, наверное, чуть-чуть так. Так, идем на Нет, ладно. Забираем вот это вот. Потом вот там. Вот по левое крыло. Это право. Это право, дебил. Сама ты дебил. Да. Забирай. И мы приземляемся потихонечку. Потихе. Потихонечку. Потихе. Потихонечку. Так, потихоньку, помаленьку. Просто идеальное приземление, ёкаламene. Поехали. Сейчас будем просто плавать. Ё-моё. Какой же это плюс вайп, ребят. Я вам отвечаю, это такой плюс вайп. Скачайте эту игру. Я не буду говорить в этом ролике название. Я назвал название в первой части. Let's go! Взлетаем! Летим за воздушным шаром. Летим. Булум. Бульон.
Извиняюсь. У меня, просто дофамин, ни хрена себе. Ребят, там нет людей. Так что, не переживайте. Я никого не истребляю. У меня все хорошо. Смотрите, финт. Бэм, и сдох. Нахер сдох. Вы не сможете прервать. Ну и давайте пройдем. Нет, экскурсию в горах мы не будем перепроходить. Мы пойдем играть в чрезвычайную ситуацию. Нам хватает деньги. Что за Боинг? Air 292. Готовность к взлету. Хорошая. Хорошая, диспетчер. Диспетчер. Ладно, я взлетаю. Просто что это за Боинг? Реально Боинг, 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 Боинг. Готовность к взлету. Ага. Взлетаем. Я не набрал высоту. Пилот, с левым двигателем происходит что-то странное. Я заметил. ЙКБД. Что со мной? Почему я так вращусь? Это я телефон так вращаю, извиняюсь. Еще я камеру вращаю. Шасси можно убрать, наверное. Просто такой плюс вайп-дикий. Я того всю барашку. Ё-моё. Отказ двигателя! Поторопитесь. А как? Блин. Поторопитесь, приземлитесь как можно скорее. Куда мне приземлиться, блин? Куда мне приземлиться, серьезно? Надо забрать контрольную точку. На всякий случай просто так. Главное соблюдать спокойствие. Как мне говорили, главное соблюдать спокойствие. Где это сраный аэропорт? Я не вижу ни хрена. Где этот аэропорт? У меня просто двигатель отказал. Я лечу, у меня двигатель горит. Где этот аэропорт? Нет. Фундук сраный. Шасси надо открыть. Где? Ах, где он? Двигаемся в сторону аэропорта. Поднимись в небо, дебил! Я сдох. Прошу прощения, пассажиры Air Boeing 469 Angry Birds. For Angry Birds, Angry Men's Boys. I'm not love. This is go worried. Просто. Нет, жиробас! Стой, дура! Я сдох. Ситуация... Ай, блин, я дебил. Ну ладно, поехали. Надеюсь, сейчас не будет такой же чрезвычайной ситуации. ЧС. Черный список. А вы что думали? Негодяй. Готовность к взлету. Пилот, с левым двигателем происходит что-то странное. Я знаю. Я уже проходил через это. Все. Тупой левый двигатель. Надо набрать высоту, пока еще есть возможность. Ребят, прикиньте, вы вот так вот едете спокойно себе на Боинге, и у вас просто откат двигателя. Вы при этом взлетаете, у вас капитан дебил забирает звездочку.
просто ситуация патовая, вы сейчас помрете, и капитан забирает звездочку. Капитан просто монстр. Отдельный респект капитану. Я серьезно. Нет, я шучу. Я, конечно же, шучу. У меня осталось мало времени. Я лечу на одном двигателе. И при этом я способен, типа, на что? Я способен набирать высоту. Это, вау, это серьезно. Сейчас главное не повторить 11 сентября, не помню какого года. Просто главное не повторить 11 сентября, не помню какого года. Выпускаем заранее шасси. А до сентября-то, ребятки, еще далеко. Еще даже лето не началось. Вот вам дыма в лицо. Поганые люди. Артем Гуденко. Артем Гуденко. Артем Кутенко. Просто что я вытворяю сейчас? Ладно. На. Экстренная посадка в поле. Как говорится, я один в поле воин. Все. Надо было нажать на тормоз, я нахер опять взорвался. Ладно, ну нахер все это дерьмо. Ребят. Посмотрите просто на этот красивый Боинг. Боинг. Короче, реально, все, всем пока. Поставь лайк и подпишись. Стой, колокольчик не забудь. Все, пока.